Дальше вышивальщица у нас тоже известная Ковалева Лидия Алексеевна. Давайте Ковалева, Лиди Алексеевна. Ковалева, Лидия Алексеевна. Ну, Знаем этого человека давно. Тоже она находит время вышивать, неизвестно когда, потому что он и двое внуков постоянно, и, и учитель, и с детьми занимается. Хочу сказать, что рушники, вот видите, рушники, они все традиционно в слобожанском стиле, но еще характерно, они еще в традиции старых полотняных рушников. Вы видите, ну, большая часть рушников Лидии Алексеевны, она вышита червоными, черными, нитками, именно в той традиции. И вот так, да, если посмотреть на каждый рушник, он необычен. Вот мы смотрим на вот этот разноцветный мулине, и восхищаемся какие цвета яркие какие разные цвета а посмотрим казалось бы два цвета всего да червон это черное а какой яркий и как он тоже бросается в душе и в глазах все таки наши наверное, предки тоже э, понимали то в красоте и не случайно у них были именно два этих цвета червон это черное и сам. Э, из заиковки Галина Ивановна светличная. Тоже у нее на традиционном мыткале. Кстати, я говорю, что если вначале рушники вышивали на полотне, то уже до войны, после войны, когда необходимость ушла ткать полотно, то вышивали рушники на мыткале. Ну, на белой вот такой вот ткани. У Галины Ванны традиционный мыткаль и тоже гладь цветными нитками мулине. Обязательно рушники, и сейчас мы этого придержимся, обязательно рушники подшивали зубчатым кружевом. Ну, вот таким кружевом. Только раньше его делали, вязали вручную, э крючком. Вот это, кстати, кружево вручную вязаное, потом подшито крючком. А это уже кружево фабричное, магазинное. Тоже подши подшиваются сейчас рушники и так. Но, э некоторые Вышивальщица вот как Ларионовна, конечно, вот даже не ленится, я не знаю, как вот это сколько можно вот это вот выдергивать бахрому. это тоже по примеру старинных рушников тоже вот такая бахрома выдергивалась либо кыпицы, тоже очень редко сейчас увидишь что на рушниках вышитых современных ну это наверное магазинная да кытыцы да. ну делают кытыцы такие и вручную так, ну это о рушниках можно было бы еще говорить долго, о Киме Ивановне, я же уже рассказала давно, Кима Ивановна Ромасюк, Галина Ивановна, хочу сказать, что Кима Ивановна Ромасюк это вообще наше открытие, правильно? Потому что, слава богу, в этом году мы выяснили, что вы тоже вышиваете и у вас какие прекрасные рушники. Мы часто занимаемся выставками, и ваших рушников мы не показывали людям ни разу. Поэтому вот сегодня у нас вот такая находка, я думаю, находка прекрасная, потому что вот эти вот четыре рушника и вот эта вот икона. Казанская Божья Матерь, да, это работы Кима Ивановны Ромасюк. Ну, я вам уже рассказывала, да, вот Женщина тоже вышивает в двух стилях. Вот это традиционный слабожанский стиль с цветами. Это, кстати, земляника, тоже одна из улюбленных квиток для украинской вышивальщицы. Цвет на рубашках тоже. У Наташи тоже, смотрю, вышит это как раз земляника. И Опять же, откуда это взялось, Ким скажите нам, Дернополь, пожалуйста. Область. Да? Ну, да. вот я ж, видите, сразу... Поэтому вот это чувствуется, вот это чувствуется украинский западный рушник. А здесь мы уже совместили как бы и то, и другое. Да? Вот мы видим тут цветы, но вот что-то и такое, даже не могу сказать что, все равно где-то к западному рушнику очень близко. Ну, как говорится, гена, ну пальцем не задушишь. Если на западной Крыне родился, все равно те традиции, которые ты впитал в себя да, при рождении, все равно они выливаются как-то вот в каком-то... А я, Значит, чтобы а угодить, чтобы ему, да, чтобы ему угодить. Понятно, это еще сказать, что наши вышивальщицы, кроме того, что они вышивают рушники, они еще и поют замечательно. И вот э, в народе бытует еще и такое мнение, что украинский рушник и украинская песня будут жить вечно. И это, наверное, действительно так. Поэтому я хочу слово предоставить нашим вышивальщицам да, сюда, сюда, сюда. и нашим гибким.

обратил внимание, мы повесили рушник, который еще рождается. И вот это всегда интересно наблюдать. Это говорит о том, что вышивальщицы наши, они в постоянном поиске. Они постоянно вышивают. И вот это ж, ну, угадывайте, чей узнаете. По, по технике. Письменно Александра Михайловны. Хочу сказать, что это тоже опять необычно. Опять не то, что всегда, вот да? если Александра Михайловна всегда пышные формы цветов вышивает, и от этого не отходила еще ни разу, да, мы ее ручники знаем, то здесь уже совершенно другая тематика и совершенно уже другой рисунок. Но узнаете, откуда это, будет, это будет уже пасхальный рушник. я думаю, что к Пасхе мы его уже повесим, как законченное произведение искусства. Я вас благодарю всех за внимание.